Оставленного праведника не встречал, не видел я в позоре сына Авраама. О справедливости народ твой просит, и сердце крик с молением возносит. Ну разве справедливо, чтобы твой народ страдал, настолько был унижен и в рабстве умирал, и сильной болью в сердце понять я не могу, как в Бога силы веря, такою жизнью я живу. Спрошу себя, а может быть, состарился мой Бог, и чудеса, что в прошлом делал, все забыть Он смог. Ведь из земли Египта Бог свой народ освобождал не для того, чтоб он в пустыне умирал. Возвысь в свой молоток, мой Бог и мой судья, разрушь несправедливость, мы ждем решения от Тебя. Мой Бог, Ты справедливый, Ты не оставишь нас, решения ожидаем справедливого сейчас. Возвысь свой... Добрый вечер всем. Пусть Бог благословит всех вас и вашу семью. Я хотел спросить у вас есть дети? А вы мама? А вы папа? Если бы вы знали, что ваш сын проходит через какой-то несправедливости в своей жизни, вы бы не защитили его? Вы бы не помогли ему выйти из этой несправедливости? Представляете, если Бог, будучи Отцом нашим, Бог, который всемогущий, Бог справедливый, бы Он не защитил своих детей, как мы говорили недавно в передаче, что Бог ли не защитит своих избранных, вопиющих к Нему день и ночь? Даже если кажется человеку медленно, но Он защитит на свое время. И время – это сейчас. Это событие веры за справедливость. Это время, которое Бог выбрал для того, чтобы защитить своих избранных. Вот и что написано в Библии. Бог, Он не оставляет своих. Человек, да. Я уже видел ситуацию, что мама, она оставила своего ребенка. Знаете где? Это в мусоре. Там нашли, то есть младенца, после его рождения, там в мусорнике. Человек, он оставляет своих, но Бог не оставляет, наоборот. Он желает помочь, Он желает защитить своих детей. Но вот и что написано в Библии тогда, вот что Давид говорил там в Псалом, 36 глава, 25 стих, написано так. Давид, он говорил: «Я был молод и состарился, и не видел праведника оставленным, и потомков его просящим хлеба». Видите? То есть Бог никогда не оставляет своих праведников. И кто праведники?
для Бога, это тот, кто живет верою, тот, кто исполняет Его волю, Его Слово, как сейчас. Какая воля Божья для нас в этот момент, в это время, чтобы мы поднялись на Его алтарь с нашей жертвой, то есть с нашей жизнью, со всей нашей душой, нашим сердцем, и чтобы мы положили всю нашу жизнь на Его алтарь, ради того, и чтобы Он защитил нас, и чтобы Он восстановил справедливость. И именно говоря о крещении Святым Духом, потому что когда человек, допустим, он родился от Бога, может быть, вы уже родились от Бога, вы оставили грех, вы приняли водное крещение, ваш, то есть, характер, то есть, изменился, вы стали другими людьми, совсем другими людьми, но вы еще не получили печати от Духа Святого. Не так, когда, допустим, человек, он говорит, что этот ребенок, это не его сын. И этот ребенок рос, и потом стал искать его. И когда нашел его, и этот отец говорит: нет, ты не мой сын. Я не верю, что ты мой сын. Но и этот сын просил, чтобы делать вот эта анализе, то есть ДНК, чтобы знать по-настоящему, если это его отец или нет. И делали этот анализ, и там видели, что это был его отец. То есть, и чтобы я говорил, и что я являюсь детем Божьим, я должен получить эту печать. Никто может говорить, что стал детем Божьим, если еще не получил Духа Святого, как он сам говорит, que кто не имеет Дух Божий, то есть этот не его, то есть этот человек не является детем Божьим. Он может ходить в церковь, он может даже быть верным в десятину, пожертвованию, то есть принял водное крещение, это все правильно. Но если вы еще не получили Духа Святого, вы еще не являетесь детьми Его. И как этот сын, он доказал своему отцу, что он являлся сыном Его, тогда он что делал? Сдал анализе крови, то есть ДНК, и чтобы делать, то есть анализе, чтобы доказать, что этот мужчина был отцом его. То есть, и по отношению к крещению Святым Духом, то же самое мы должны доказать Богу, что мы дети Его. Через что? Через нашу жертву, через нашу отдачу, как мой Господь Иисус, то есть, как мой Отец, он жертвовал за меня. То есть, я, как сын, должен доказать Богу, что он мой Отец. И каким образом? То есть, подражая Ему. Я должен подражать Ему. И что он делал? Он жертвовал. Он победил мир, победил грех, как Иисус, наш Отец. Он победил этот мир. И я, как сын, я должен подражать Ему, своему Отцу. Кто видит меня, видит Отца своего. Если он жертвовал, как Библия говорит, что он дал своего Сына единородного, то есть мой Отец, он жертвовал и продолжает жертвовать. И я, как сын, должен
подражать ему, через мою жертву, через мою отдачу. Я, как и сын его, должен подражать своему отцу. И как говорить, что я сын его, если я не жертвую. Esse только один путь и способ, чтобы доказать Богу, что мы дети Его. Это через нашу жертву, это подражая Ему. Кто видит нас, должен видеть Бога, видеть нашего Отца через нас. И как люди увидят Бога через нашу жизнь, если мы не подражаем Ему, если мы не делаем то, что Он делал, Он жертвовал собой, Он жертвовал все ради своих детей, ради того, чтобы Он мог защитить нас сегодня, и чтобы помочь нам, чтобы спасать нас. Давид, он жертвовал Богу. Несколько раз Библия говорит, что Давид, он жертвовал Богу. И поэтому он мог говорить эти слова. И вы сможете тоже говорить, что Бог не оставил вас, когда вы будете подражать Ему, проходя через алтарь, потому что дети Божьи не отказываются от жертвы. Они знают, что чтобы следовать за Богом, мы должны жертвовать. И жертвовать всю свою жизнь, жертвовать этот мир, жертвовать все ради того, чтобы Бог прославился через нас, как и Отец прославился через своего Сына Иисуса Христа. Хорошо, тогда я хочу показать вам это свидетельство, и потом мы помолимся за всех вас. Моя мечта была иметь семью. И когда родился мой сын, я, честно говоря, подумала, что эта моя давняя мечта начинает сбываться, правда? Но когда ему было всего лишь 4 месяца, наш педиатр сказал мне так: «Мама, у вашего сына очень большая окружность головы, она намного больше нормы для его возраста. У вашего сына есть проблема, которая называется гидроцефалия. И я попрошу вас отвезти его к нейрохирургу». Вдобавок к этой проблеме с большой головой у него был очень сильный рефлюкс. Мы выходили с сумками, с множеством сумок, потому что ему приходилось постоянно переодеваться, понимаете? Потому что при каждом кормлении молоко было специальное, и при каждом кормлении струи летели очень далеко. И это было что-то... Всегда, когда мы возвращались, да, с каждым увеличением дозы лекарства, рефлюкс становился хуже. И вот мы пришли к нейрохирургу, к первому, и он сказал: «Мама, вашему сыну будет установлен клапан в голову, потому что его голова растет из-за того, что в ней скапливается жидкость». И потом мы пошли к другой врачихе, которая была очень уважаемым специалистом, и она сказала мне то же самое: «Вашему сыну нужна операция». И я спросила, она сказала там: «Тогда давайте сделаем предоперационные анализы». А я ответила: «Нет, я еще подумаю, я посмотрю, что буду делать». Тогда она посмотрела мне прямо в глаза и сказала: «Мне кажется, вы не понимаете. Поищите, что такое водянка головного мозга. Это та болезнь, которой болен ваш сын. Если бы это был мой сын, я бы прооперировала его еще вчера». Я не принимала этого, потому что мы уже знали Бога.
мы уже имели, да, веру, мы уже научились пользоваться верой, мы уже знали Бога. И у меня была мечта иметь семью. И все думают, что ребенок будет, начнет расти, начнет ползать, сядет, пойдет, будет бегать, будет играть. А я не знала, сможет ли мой сын сделать все это. И я просто смотрела на своего сына и видела ребенка с большой головой, ребенка, который не был красивым, правда? Потому что с эстетической точки зрения это некрасиво. У него была шишка, она иногда была с правой стороны, иногда с левой. И вот с каждым днем я продолжала ходить с ним на приемы, продолжала видеть эти улучшения. Но я шла, боролась, поднималась к алтарю, взывала, просила у Бога справедливости, но потом возвращалась на прием, и казалось, что все только ухудшается, правда? Потому что всегда была надежда, что следующий врач скажет, что в этом нет необходимости. 3 уже сказали, что нужно оперировать, что у него будут проблемы с моторикой, что у него будут когнитивные нарушения, что он будет ребенком с трудностями в школе, и что нам нужно понять, что все будет иначе, что нам придется привыкать к другой жизни. И когда я увидела своего сына в такой ситуации, я спросила у Бога, я сказала: Господи, почему? Правда? Почему это происходит со мной? Врачи перекидывали нас от одного к другому, понимаете? Говорили: вот, сходите к тому врачу, он все решит и так далее. На самом деле никто не хотел браться за этот случай, вот в чем дело. Когда мы пришли в больницу на прием к Жоау Витору, мы увидели, как отец держит тело ребенка, а мать поддерживает его голову. И тогда я увидел себя в той же ситуации, понимаете? И мы с женой стояли там, разговаривали, и один другому спрашивал: а вдруг потом с Жоау Витором случится то же самое? В то время я был безработным, у нас были машина и дом в ипотеке, и нас лишили, судебные приставы пришли забрать и дом, и машину. А ведь именно на этой машине мы возили Жоау Витора в больницу. Слушайте, это возмутительно. Это возмутительно, потому что я говорю: Господи, это несправедливо. Ребенок с такой огромной головой. Ему должны были сделать операцию, поставить клапан, провести дренаж. Но когда ему исполнится 7 лет, этот клапан пришлось бы менять. Так что эта операция, к сожалению, не решила бы проблему моего сына, потому что его состояние было слишком сложным и требовало другого подхода. Время постепенно шло, и мы с тревогой наблюдали, как трудности становились все более заметными. Он не мог сидеть самостоятельно, не мог даже ползать, что очень беспокоило нас, родителей. На томографии его мозг практически не отображался, что говорило о серьезных нарушениях и вызывало у врачей большие опасения. Появлялось, это было черное, все было черным, потому что все было заполнено жидкостью. Я слушалась того, что говорил врач, но внутри себя я снова обращалась к Богу с мольбой. Говорила: Господи, до каких пор я буду здесь? До каких пор мне придется проходить через эту ситуацию? До каких пор мне придется быть здесь с моим сыном весь день? Потому что мы оставались там до самого конца дня, ожидая медицинскую комиссию. Ведь это было не просто прийти и пройти консультацию. Ему нужно было пройти через медицинскую комиссию, чтобы они могли решить, будут ли его оперировать или нет. Всегда была одна и та же история – оперировать или не оперировать. Когда мы уже устали слышать одно и то же, я решила искать справедливости у того, кто мог бы рассудить мое дело. И я сказала: Господи, это несправедливо, что мы теряем рабочие дни, выходные, что бы это ни было, проводя целый день в больнице. Уходить оттуда с тем же ответом, с которым я ушла вчера, позавчера, и ничего не меняется. Я обратилась к Богу в молитве, открыла Писание и стала внимательно читать Его слова. И тогда Бог показал мне следующее, что Он всегда верен, никогда не подводит и исполняет все то, что обещает своим детям. Он пообещал
Он сказал, что возьмет на себя наши боли и наши болезни. Вот это слово я усвоила. Вот это слово было мне открыто. Значит, если Он пообещал, и Он верен, Он должен исполнить. И тогда пришла жертва на алтаре Израиля. И это была не первая. И я была уверена, что Бог все изменит. Я не знаю, я не знала, что Он сделает. Я просто знала, что Бог что-то сделает. Я не знала, что именно, но я знала, что Он сделает. Мы вложили всю нашу силу. Наше дело должно было быть рассмотрено. Бог должен был вынести окончательный приговор с уверенностью еще раз, что Он исполнит то, что обещал. Я поднялась на алтарь и отдала Богу своего ребенка. Я сказала, что Господь, пусть будет так, как Ты определишь. Вы были готовы даже, возможно, потерять своего ребенка. Да. Я пришла к источнику. Я не здесь, чтобы ждать какого-то временного решения, лекарства. Я иду прямо к тому, кто может мне помочь. Я знаю, что только Господь. Дона Фернанда, но вопрос, который не дает покоя. А как же ваш малыш? Мой малыш здесь. Здесь? Да, здесь. Тогда, пожалуйста, принесите ее малыша. Видели? Эта мама, она не оставила сына своего. Она, как мама, боролась за сына, и чтобы защитить его. И как мы говорили, если вы, как мама, как папа, если бы вы знали, что ваш сын проходит через несправедливость, вы бы не защитили? Представляете, что Бог, будучи Богом, Отцом нашим, не защитит вас? Тогда, дорогие мои, подражайте Ему. Каким образом? Жертвуя через эту кампанию веры за справедливость. Если вы хотите видеть Его справедливость в вашей жизни, тогда примите решение отдать всего себя, и чтобы Он проявился в вашей жизни справедливостью. Хорошо? Сейчас момент молитвы. Держите вашу бумагу, то есть ваше прошение, и сейчас мы помолимся за вас. Давайте. Наш Бог и наш Господь, во имя Иисуса Христа, если это мама, мой Бог, которая свидетельствовала, мой Бог, она боролась за своего сына. Она, мой Господь, не принимала ту несправедливость в жизни своего сына. И она делала все, чтобы защитить его, мой Отец. А если Ты, мой Бог, будучи Богом справедливым, о, мой Бог, Ты не защитишь нас, не защитишь Твоих детей, мой Господь, которые проходят через несправедливость. А, мой Бог, обязательно, точно, 100% Ты защитишь, мой Бог, тех, которые подражают Тебе, тех, которые не жалеют себя, мой Бог, и чтобы подражать Тебе, мой Бог, и чтобы доказать Тебе, и что они, мой Бог, являются детьми Твоими, и они по праву, мой Бог, они, мой Господь, могут обращаться, просить, они по праву, мой Господь, могут вызывать к Тебе и требовать от Тебя, мой Бог, справедливости. Я прошу Тебя, поставь сейчас печать Духа Святого в жизни этого человека, и чтобы он являлся, мой Бог, детем Твоим, и чтобы этот человек не был просто творением Твоим, но чтобы он стал, мой Бог, детем Твоим, чтобы Ты мог защитить его, мой Господь. А, мой Бог, как и Давид говорил, и что был молод, состарился и не видел, мой Бог, правника,
оставлены, мой Господь, так производит с тем, кто, мой Господь, отдает всего себя, который жертвует собой, мой Бог, для того, и чтобы Ты, мой Господь, защитил его, для того, чтобы Ты был прославлен через Твоих детей. Это Твоя воля, мой Бог, через это событие веры за справедливость. Ты хочешь прославиться через Твоих детей, мой Бог, поэтому я прошу Тебя, защити Твоих детей, мой Бог, восстанови справедливость, мой Бог, в жизни этих людей, во всех сферах жизни, мой Бог, превыше всего, мой Бог, в духовной сфере жизни, мой Бог, этот человек, который уже давно в церкви, еще не познал Тебя, еще не получил крещение Святым Духом. Мой Господь, прояви Твою силу, мой Бог, и восстанови справедливость, и крести этого человека, который, мой Господь, который желает Тебя, желает подражать Тебе, мой Бог, своим характером, своей жизнью, где бы он ни находился, куда бы он ни пошел, мой Бог, чтобы подражать Тебе, чтобы все видели Тебя через его жизнь, мой Господь. Это наша молитва Тебе сегодня, мой Бог, во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. И слава Богу. Аминь. Тогда это время, и чтобы доказать, и что вы дети Божьи, и что вы заслуживаете, и чтобы Бог защитил вас. Хорошо тогда? Тогда завтра мы ждем вас на служение освобождения. Будет сильная молитва за освобождение от всяких видов проклятия. Хорошо тогда? Тогда пусть Бог благословит вас. Спокойной ночи и до завтра. Мой Бог и мой судья, разрушь несправедливость, мы ждем решения от Тебя. Мой Бог, Ты справедливый, Ты не оставишь нас, решения ожидаем справедливого сейчас.